Дорогие друзья, вот хлебопечку уже истопили, уже проверил, посмотрел, все работает отлично, все хорошо, ну уже все, вон прогорает уже. Вот такие вот дела. Все уже прогорает. Температуру за первую топку, вот, где-то там 20-ку что ли набрал. Вот такие. Это я сильно еще не топил, это только так, как просушка идет. Вот такие вот дела. Так у нас все выглядит. Все чисто, аккуратно, все выполнено качественно, профессионально. Сами убедитесь, что самолично все проверяю, все смотрю, чтобы все было хорошо, все было отлично, чтобы клиент был доволен, в восторге. Вот так у нас все делается. Вот это у нас будет свет в мангале, провода выведены. Ну вот так все происходит у нас. Строим, проверяем, руки жмем и разбегаемся. Все довольны и счастливы.